Добрый день, меня зовут Сергей. Хотел бы рассказать о своем опыте работы, ну как работы, так скажем, получения пользы от этого прибора. Изначально я был скептик, но я вообще по жизни скептик, поэтому отнесся так с осторожностью, с любопытством, попробовал. Ну, во-первых, первый эффект поразил, то есть у меня не было никогда таких ощущений интересных от прохождения электрической энергии, поэтому было интересно для начала. Потом, по мере того, когда я пробовал сеанс за сеансом, заметил, что в принципе очень заметно улучшились функции все в целом организма. Во-первых, застоявшаяся проблема после ковида. У меня был кашель, который не проходил, наверное, больше, чем полгода. Он буквально за 3 сеанса прошел. Во-вторых, в целом, как мужчина могу сказать, ощущение либидо, влечения сексуального, оно тоже усиливается. То есть так, примерно минус 20 лет. Вот. Ну и был такой еще интересный момент, за который отдельное спасибо Виктории. Это у меня было защемление нерва. Я даже не ожидал, что такое тут тоже лечится. Просто реально еле ступал на ногу, там в пояснице боль. Вот. И уже после первого сеанса я на своих ножках, ну не скажу, что полностью отпустила, но уже сам вполне себе пошел, а на завтра вообще было все хорошо. Поэтому, ну, это работает, этим можно пользоваться, и кроме того, что это приятно в процессе, так скажем, сам этот процесс ощущения, и очень-очень помогает. То есть можно сказать, что можно подсаживаться на эту тему. Как-то так. Спасибо.